Всем привет, друзья! Сегодня прям эпичное видео. Рекомендую вам поделиться им с другими. Просто не стосуйся, приберите камеру. Я да ничего распаясь. я не буду прибирать. Я вам все раз А я прибери. говорю, вам ничего не буду прибирать. Фука, ты а вышел, блин, серьезно сейчас? Я не серьезный, я прямо в ответственном вам заявляю. Ответственный да. Мир, який стал на захист своей державы. Да, да, да. да. Ну, такой же и Стривайте, стривайте. Я вас обмежу і порисував. Та не треба Тому, чи... мене перевезти. Ще вашу То. особу, особу дану, підождіть. Особу Особу вашу закладу. Анатолій, що ти делаєш? Поліцейські прекратите свавілля! Толя. Документи придивіть, ви громадянин України. Начнемо з того. Покажіть свою особу. По-перше, є прильоти. Я можу вам кенувати. Та що ви можете бути. Подожди, Віталь! Стривайте, шановні. Поліцейський, а чого ви молчите? Документы, будь ласка, предъявись. Ну это вот просто топ, топ контент, что называется. Какой-то, значит, сотрудник ТЦК начинает рассказывать человеку о том, что он ограничивает его, значит, свободу передвижения. Хотя подобных полномочий у него нет. Начинает рассказывать о том, что он там ему что-то инкриминирует. Хотя не может сотрудник ТЦК никому ничего инкриминировать. Ну, тоже у него нет таких полномочий. Не предусмотрено это, скажем так, нормативно правыми документами. Применяет к человеку физическую силу, на что тоже у него нет никаких полномочий. Ну вот нет, от слова совсем. Просто, просто абсурд. просто если кто-то не понимает и думает, что физическая сила, да, применение физической силы, это там побили, нет. Любое физическое воздействие понимается под применением физической силы. Если просто расхватил за руку и держит, это называется применение физической силы. И в это же время, да, когда вот этот вот ТЦКшник прям грубо нарушает законодательство и права человека, рядом стоит полицейский. Ну, наверное, не полицейский, а правильное в данном случае точно сказать, что человек в форме похожий на полицейскую. И просто на это смотрит, никак не реагирует. Хотя закон о национальной полиции прямо говорит, что полицейский обязан, что полицейский не может э, с терпимостью, скажем так, воспринимать любые правонарушения, которые ну, могут исходить от кого-либо. То есть он должен пресекать любые правонарушения, от кого бы они ни исходили. Но он как зевака там стоит, смотрит, слушает. Вот это вот правоохранитель, да? Просто, ну просто бред. Пожалуйста, предъявите свои подтверждения вашей данной особы. А да я не хочу. У вас есть статью Вы военный? Вы военный? Вы военный? Вы военный? Вы военный? Вы военный? Статья 17 Конституции Украины запрещает ограничивать да. права и свободы. 65-я статья, значит, вам так само. Сначала блин, значит, права, потом обязанности, да, права Анатолий. Обязанности, да. Анатолий, сначала права, он потом обязанности. Лед, и вы что вы сделали? Вы не стали Я ничего не обязан делать. Не обязан. Да. да. Конечно, не обязаны. Все остальные обязаны, вы не обязаны, да? А да? Полицейский, Только представьте, жизнь, пожалуйста. Действительно, что вы Полицейский! Полицейский! Алло! А у вас хоть есть нагрудный знак? Человеческий, говорите или что? Дайте я сниму нагрудный знак. Зачем? Вы так ближе сразу это. смысле? Нет, ну серьезно, это не полицейский. Это просто клоун какой-то ряженный. Он прям демонстративно отворачивается, понимаете? Демонстративно отворачивается. Тут вот происходит правонарушение, а он от этого отворачивается в сторону. Не-не-не, я ничего не вижу, ничего не знаю. А мы ему за это зарплату платим, понимаете? У него бронь от мобилизации. И вот, вот работяга, да, он клоун, честное слово. Так в смысле, зачем? Затем, чтобы привлечь его человека, который видит преступление и не, и не реагирует. Вот затем. Нам, да ничего не буду прибирать, уже, да она уже в облаке. Может она то ли не заберет не... Да. Ни... Вот это кочмо такое сцекливое, как и ты, блядь, получается. Стоять, хлопцы, блядь, закачаете, а ты, блядь, коваешь. А вы тут. Новый а его. вы тут, Себе, блядь, бля, прямо, прямо прекрасные. Да вы что? Да. Смотри, 15 он пішов воевать, а ты, блядь, гулял в 21 год вот я воевал. И что ты мне хочешь рассказать? Полицейский! Меня Документы. трогают руками вообще. -то. Документы я его обмажу и Да какого хрена ты да, меня обмажуешь пересувать? Потому что даже сегодня взять были прилеты и шо? Да мне без разницы, что ты руками машешь. Алло, Документы. Анатолий. Документы. Тебя прости! на первый раз. Да, Ты что? хочешь еще? Что будет простые? тебе еще. Да. Я вот сейчас да. иду в прокуратуру да. и посмотрим, и как посмотрим оно будет. Так и само... посмотрим. И встречный, и так, и что я посмотрим. не буду, что вы выкладывали. Ну. Я не выкладывал. Вы выкладывали, потому что я с вами спілкувался и вам сказал, чтобы вы остановили, вы чтобы вас машина не сбила. А что ж вы вырезали, там, где я вам сказал, что... Я ничего не вырезал. Не вы сначала докажите, что я выкладывал. А вы, вы выкладывали. Да, да, да. Хорошо. Да, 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 да. Ну то ж такой умник как и ты, блядь, нахер, и стоят. Да. А мы еще встретимся, Анатолий, да. еще встретимся. Да. И в суде встретимся, да, и на суде встретимся. Обязательно. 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 Да я иду по своим делам. Придяves. Не буду я предъявлять документы. Ты, кстати, канад, за Начало права. Алло. Вот вам Она и права ваши. Порушены были кордоны. Вы же кричали, что вы гражданин Украины. Ну? Анатолій, я сейчас вообще... Чому ну, ви на захист не стали. тоді? Ну так поясни, чому ж ви так? Як викладати, так ви, блядь, герой, значить, виходить. Дядько здоровий, блядь, я граюся, як, блядь, мальчик маленький. Ну. ви порушуєте статтю Конституції 17. Так ви нарушаете 65 365-я 1 буде вам применена. Да. Да. Обов'язково. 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 Да ничего я не буду предъявлять. А вы можете Покажіть на якій підставі тоді ви не стали на захист. у вас має бути бронювання? Хто ви такий, щоб ви мені задавали вопроси? Алло. Назначений не перепровіряти документи. Статья 17 Конституции Украины гласит, военные не имеют права... Не имеют права. Не имеют, имеют права. Имеют Конституцию... кого стану, что вы плюетесь, блин. Нарушаете Конституцию, будете привлечены. Нарушаете Конституцию. А что вы, за Конституцию ховать, а сами не выполняете? Сначала права, ну, а так потом обязанности. а ну, Анатолий, обязанности. вас уже ожидают. Ну, ожидают. Ну давайте пойдем в другую сторону. Ебать, ну здоровый, блядь, год 50, да, 45-40, ну, а Анатолий, вот тебе, дитина. Да, мы еще привлечем вас. Привлечем. Привлечем обязательно. обязательно. Да. Покажите, пожалуйста, документы. Все, что вы Вот такой вы, значит, мужик. И такой вы гражданин. Со своей державой запрещает, да? Я, значит, прилетаю, так вы, блин, нахер на Это ваши слова. Ваши слова? Да, Анатолий. Ну, так вы покажите, какие что вы здесь, что вы здесь. А детей своих стать на захист? Нет. Даже -а -а. каковаться за камерой? Обязательно. Обязательно. И ко в Конституции. И, Сначала и, права, и, потом и, обязанности. О, я вам сказал, правда, что я заболеваю коменданту, Я тебе документы. На данный момент у меня есть подозра, что вы можете быть... Бути... Предъявите а, подозру. В а? по Российской Федерации. Да, да, да. да, да, да. да. -да, -да. Так, там полный Да. Вот, да, у нас э, государство уже просто многие годы э, занимается беспределом подобным. И не только таким, да, различным беспределом, потому что в различных сферах свои, скажем так, законы, правила, но везде беспредел, везде, абсолютно. И идет он как бы по нарастающей. Но при этом, если бы даже 10 лет назад э, показали какое-то вот подобное видео, ну, наверное, люди немножко ужаснулись бы, сказали, подождите, как так? То есть, получается, некий, значит, некий, некий, человек, который является там, госслужащим, да, либо просто на службе в ТЦК или там, в военкомате, ну, то есть имеет отношение к государству, да? то есть э, служит на государство. Вот он, не имея полномочий, начинает что-то вот исполнять, причем демонстративно на камеру, да, вот как этот ТЦКшник. И в это время рядом находится тот, кто должен пресекать любые правонарушения, он от этого демонстративно отворачивается. Вот, честное слово, 10 лет назад, если бы такое произошло, ну, опять, условно, 10, 12, 15, да, то, наверное, люди бы просто были бы в шоке. Но сейчас это уже воспринимается как норма, да, как бы прискорбно это не звучало, но воспринимается как норма, и людям кажется, что, ну, ну вот так вот, да, и должно быть. Так должно это работать. Потому что же война, военное положение, а значит вот эта вот вся дичь может происходить. Нет, друзья. Напоминаю вам еще раз, кто, ну, кто не читал, не интересовался. Военное положение, да, как написано прямо в самом законе, это специальный правовой режим. Понимаете? То есть он предусматривает соблюдение определенных правовых норм. Да, там могут быть ограничения, могут быть запреты, еще что-то. Но это правовой режим, не специальный беспредельный режим, когда можно делать все что угодно, прикрываясь военным положением, а специальный правовой режим. А в данном случае у нас это какой-то, получается, специальный беспредельный режим. Но видео очень интересное, очень вот, показательное, поэтому еще раз прошу вас. Ä, Проявить активность да, под данным видео, поставить там пальцы вверх, написать комментарий и распространить его, чтобы люди на самом деле понимали, что так быть не должно.